Я слышал об одном священнике, который был очень известным, и его приход был очень большим. Не было другого такого занудного проповедника. Он утомлял людей настолько, что даже те, кто страдали от бессонницы, сладко засыпали. Всю ночь они не могли уснуть даже при помощи снотворных таблеток. Но этот проповедник был действительно гениален. Его голос так утомлял. То, что он говорил, он повторял столько раз, что люди могли слышать его проповедь даже во время сна. Он был также счастлив. Вся церковь спала. Было так тихо. Он знал всего лишь 3 проповеди. Больше было не нужно. Никто его не слушал, поэтому никто точно не знал, какую проповедь он читал сегодня. Все говорили, что он обладал определенными гипнотическими способностями. Перед ним сидел один старичок. Это был самый богатый человек города. Он храпел, но не в этом была трудность. Самое неприятное было в том, что из-за его храпа не могли спать остальные. Проповедник сильно беспокоился из-за этого, потому что это подрывало его авторитет. Многие люди переставали ходить из-за него. Они приходили только для того, чтобы хорошенько поспать утром в воскресенье. Этот сон был таким освежающим, тихим, спокойным и сладким. Этого хватало на всю неделю, и ему пришлось найти способ, и он нашел его. Этот старик приходил все время со своим внуком, маленьким мальчиком, который был очень шустрым. На самом деле, среди всех присутствующих только он обычно не спал. Священник отозвал этого мальчика в сторону и сказал: «Послушай, я дам тебе $250, если ты не дашь своему дедушке спать. Когда ты видишь, что он храпит, сразу буди его, толкая, не давай ему спать, и я тебе буду давать $250 каждую неделю». Мальчик ответил: «Договорились». На следующей неделе старик не мог понять, что случилось с его внуком. Он всегда спал рядом с ним, но теперь стоило ему начать храпеть, как внук тут же начинал будить его. Он спросил, когда они вышли из церкви: «Какая муха тебя укусила? Почему ты не даешь мне поспать?» Тот ответил: «Священник дает мне $250, чтобы ты не спал». Старик сказал: «Что же ты раньше мне не сказал? Я бы дал тебе $50, только бы ты дал мне поспать спокойно». Внучок крикнул: «Договорились!» На следующей неделе проповедник наблюдал за ним. Несколько раз он делал знаки ребенку, намекал ему всякими способами, но ребенок продолжал сидеть с улыбкой на устах и не обращал никакого внимания на священника. Священник подумал: что случилось? Неужели он полностью забыл? Когда все спали, он даже показал ему $250. Ребенок покачал головой. Это было так странно. После собрания священник подошел к ребенку и сказал: «Что случилось?» Тот ответил: «Мой дед дает мне $50 за то, чтобы я дал ему спать спокойно». Священник сказал: $50? Я буду давать тебе $1, но не давай этому старику спать». Мальчик ответил: «Договорились». Но священник подумал: я не могу соревноваться с этим человеком, потому что он очень богатый, а я бедный священник. Он сказал мальчику: «Послушай, я бедный священник,
и больше этого я дать не могу. Мальчик ответил: все зависит от моего деда. Если он скажет, что будет давать мне $2, ты сам понимаешь, бизнес есть бизнес. Так и случилось в конце концов. $2, и мальчик снова прекратил его будить. В конце концов, священнику пришлось сделать ему замечание. Давайте проясним положение. Меня не беспокоит то, что вы спите. Моя трудность заключается в том, что из-за того, что вы храпите, многие люди не могут спать, и они жалуются. Мой приход самый большой в городе, потому что у всех людей есть возможность наслаждаться у меня прекрасным живительным сном. Любая скука помогает в этом. Теперь они создали машины, которые прекрасно вызывают шум океана. Волны набегают на скалы, удары волн и другие звуки. Для этого нужно просто воткнуть вилку в розетку, и вы слышите звук волн. Это помогает многим. Они засыпают. Это так их утомляет,